Всем привет! Владельцам Kia Cerato 9-13 год, второе поколение, кузов ТД. Стук в правой стороне, в пассажирской. Звонкий такой металлический стук. Искал везде, и в бардачке, блядь, искал. И искал под торпедой, снимал торпеду, смотрел, не нашел. Проблема в петле капота. А ну, Витек, дергай. Вот он, противный этот стук. Вот он, вот здесь вот. Получается выработка на самом креплении, ну, на ножницах на этих. И при небольших неровностях он начинает стучать. Искал эту причину где-то 1,5 года, наверное, точно. Вот все, кто до сих пор ищет и борется с этой проблемой, вам, пожалуйста, на заметку.